Братцы белорусы, вот получилась такая ерунда. Поломал машину, ну, попал в аварию. Предложили такой автосервис. Обалденный автосервис. Вот его номера телефонов. Честно, люди работают просто по-честному. И не берут ни надбавки, ничего не берут. Они просто работают по-честному. И я вам честно могу одно сказать. Если, не дай-то Бог, у кого-нибудь что-нибудь случилось, обращайтесь сюда. Это Грузия. Это, поверьте мне, они правду говорят. Вот этот номер телефона запишите и оставьте у себя на всякий случай. Не дай-то Бог, что-то где-то случится, приедете все равно сюда.